На данный момент я не вижу для себя пока, для чего конкретно мне идти в политику. Что такое значок депутата? Значок депутата ⁇ это 5000 гривен зарплаты, это какие-то льготы. Почему из туда все рвутся? Я думаю, что у каждого своя цель. Особисто ваша мета, от, наприклад, сьогодні, в цей день, от зараз в студії каналу Тиваю, можете сказати, що ви йдете на вибори або не йдете на вибори? Я можу в чому сказати, Я скажу, в чому конкретно моя ціль. Моя ціль перша, щоб були в... доставлені додому ранені наші бойці, які перебувають в плену. Ціль друга, щоб були наказані виновні в Іловайській 에... трагедії. И сейчас и прокуратура возбуждено уголовное дело, и я хотел бы, чтобы мне следующим вопросом все-таки спросили про это, и э, создана Следственная комиссия Верховной Рады. Но, понимаете, тем не менее, если вы будете депутатом, вы математически э, больше, наверное, полноважен, чтобы достигнуть своей мыты, своей цели? Возможно. Э, но поймите еще раз, э, все, что у нас есть, все, что есть у меня, например, это доверие людей. И если я приму такое решение, то я буду прежде всего об этом говорить, и я буду его объяснять. Без меня меня женить не надо. Я буду советоваться с другими командирами батальонов, но мне нужно четко понимать, что конкретно для достижения нашей цели, я вам ее озвучу, даст депутатский значок. Если ничего, там нечего делать.